Добрый день, друзья! И следующий новогодний хоровод написала Татьяна Волгина. Наша елочка красавица, ей игрушки очень нравятся. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ей игрушки очень нравятся. Огоньки на ветках разные, и зеленые, и красные. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, и зеленые, и красные. Елка веточки развесила. Ей сегодня тоже весело. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ей сегодня тоже весело. Смотрите, елочка в лесу вся в снегу. И тут снегири прилетели, сели и украсили елочку. Пришел и мишка с медом, и лисичка с ягодами, и зайчик прибежал со звездочкой. У них в лесу тоже Новый год. Всего вам доброго. До свидания.